Моя бывалая рубашка, всегда на пузе нараспашку, ты как сестра, или верный брат, погончики и два кармашка. Была ты модной бедняжка лет 25 тому назад. Была парадной и нарядной, премьерной, кинопанорамной, пока не сделалась расхожей, такой привычной, словно кожа. С тобой потели не однажды, и мерзли, мучились от жажды, и мокли, и глотали пыль, снимая вместе новый фильм. Ты к телу ближе всех, конечно, но, к сожалению, ты не вечна. Не мыслю жизни без подружки, тебя люблю, к тебе привык. От стирки, глажки и утюжки на ладан дышит воротник, а старость расползся крой, да и манжеты с бахромой. С тобой веду себя ужасно, вся пища капает на грудь, теряю пуговицы часто и рву по шву. Какая жуть! Моя вторая оболочка, мне без тебя не просто жить, а мне велят поставить точку, лохмотья стыдно, мол, носить. Не понимает нашей дружбы жена, что тоже мне нужна. Других рубашек мне не нужно, моя привязанность верна. Женой ты сослана на дачу. В тебе ходил я по грибы, а вот сегодня чуть не плачу от рук безжалостной судьбы. Конец разорвано на тряпке. Тобою трут автомобиль, а я снимаю в беспорядке рубашки новый фильм.